Okay, we come now to the departure of Messiah. Так, молчите, я пытаюсь сейчас, я буду сейчас четко. Okay. Очень дословно буду пытаться его сейчас переводить. Acts chapter 1:9. 9 глава, ой, 9 стих. Первой главы, люди, первой главы. Откуда такие вопросы? Лука либо Деяния? Деяния. Первая глава Деяния, 9 стих. Спасибо. Вот, вот мой друг. Okay. Let's go. I know it gets late. So. Ah, no problem. They can do it. Okay. Acts 1:9. After saying this, he was taken before their eyes, and a cloud hid him from their sight. Okay. In dealing with the ascension, we have three key Greek words. Девятом стихе. Okay. Сказал все. I haven't even started reading the verse. Oh, okay. Come on. Сказал все. Он поднялся в глазах их, и облако взяло его из вида их. Yes. Okay. Three Greek words. The first one, to be taken up. Есть три ключевых слова. Поднялся, то бишь его подняли. Being lifted up from the earth. То бишь кто-то его поднял с земли. Second Greek word is to be received. Второе греческое слово, которое используется, это что его приняло, его приняли. He was caught up and covered from their view. No. То бишь его взяли, и он был покрыт так, чтобы его потом не видели. And the third Greek word, и третье греческое слово, которое используется, he went up. Он просто поднялся. The timing is this. When he had said these things, what things? What we have just been talking about. Ah. When he'd been addressing the apostles. И вот этот временной период, когда он рассказывал апостолам все. In other words, when his earthly ministry was finally finished. То бишь, когда его земное служение уже закончилось. God bless you. Oh. Hey. Have mercy. Amen. Okay. Timing. Uh-huh. He had said these words and his earthly ministry was finished, and as they were looking, и после того, как Иисус сказал и сие слова, и когда они смотрели, okay, the point is while he was still conversing with them, while he was still communicating. И мы видим, что в то время, когда он ещё общался, the ascension took place. Общался с апостолами. Вознесение уже начало происходить. Они не видели, что он полностью поднялся. Потому что в один период облако укрыло ихний узор. Это может быть частью Шехины, то бишь славы Божьей. Вы понимаете? Okay. There are other references to the ascension which you should also read. Есть ещё местописание о вознесении, вы можете прочитать. Okay, here we go. Luke 24. Лука 24 глава. Verse 51. 51 стих. Ephesians 4. К Ефесянам 4. 10. 10 стих. 1 Timothy 3:16. 3 глава, 16 стих. It's important to read these texts. Очень важно читать это. Hebrews 4:14. К Евреям 4 глава. 4:14. 14 стих. 1 Peter 3:22. 1 Петра 3 глава. Okay. 22 стих. Okay. 1 Петра. Okay. Петр. Now, why do I say it's important?
Почему я говорю, очень важно читать эти местописания? Because of what I said earlier, we have our favorite verses, our favorite books. Потому что, как я сказал раньше, у нас есть свои любимые стихи, книги, там. Our favorite chapters. We need. Мы должны полностью. To see the whole picture. Мы должны видеть полностью всю картину. Понимаем? It's extremely important that we need learn to do that. Очень важно. Okay. I have to do something here. This thing keeps going to sleep too quickly. Okay. He ascended into heaven as he himself had prophesied. Он вознесся на небеса, как и он опророчествовал. Okay, these prophecies you find in John 3. Эти пророчества вы найдете от Иоанна 3 глава. Пишите Иоанна 3 глава. Verse 13. 13 стих. John 6:62. Иоанна 6:62 стих. And John 20:17. Иоанна 20:17 стих. Okay. Now, the thing we come to now is what is the meaning of the ascension? А теперь один из главных вопросов. Что означает вознесение? Why didn't Yeshua stay on the earth? Почему Иешуа не остался на земле? Okay, there are three things here. Есть три вещи. It marks the conclusion of his earthly bodily ministry. Это показывает начало конца его земного служения. Okay, as we said earlier, he still continues his ministry through us, through the body of Messiah. Мы видим, что он дальше продолжает работать. Мы говорим, он дальше продолжает, и у него есть свое служение к нам. Secondly, но his work needed now to continue through the apostles. Вторая вещь, его слово должно было теперь идти через апостолов. Okay, if he had stuck around, если бы он остался, everyone would have been looking at him. Все бы смотрели на него. Okay? But he knew that it needed to be different. Но он знал, что нужно, чтобы что-то изменилось. Now, I've had a similar experience. И у меня было примерно такое же переживание. Yeah, okay. In the first church I ministered in, в первой церкви, где я служил, or started in Belgium, который начал в Бельгии, I served there for almost 20 years. Я служил там более 20 лет. And there came a moment when I thought it is time for me to stand down. И пришло время, когда я видел, что пора мне спуститься. And for younger Belgian believers to take чтобы, over and go further. Моложе бельгийцу стать и служить. Now, in the beginning, I wanted to stay in the church. Изначально я хотел остаться еще в церкви. But after a time, но после времени I began to realize that the poor leaders, the Belgian leaders, я начал понимать, что бедные лидеры, вот эти бельгийцы, were being ignored. Их начали and everybody was still looking to me as being the leader. На них, с них не брали примеры, они были как бы невидимы, и все же смотрели на меня, и все же брали с меня, а не с других людей. Yeah. Because they were so used to that. Потому что они к этому привыкли. Yeah. And so I decided, together with the elders, that it would be better if we left. И я решил, и мы говорили с диаконами, что лучше, с лидерами, что нужно взять и уйти. И это объяснили лидерам церкви. Time, и в это время ко мне пришло предложение, чтобы я начал еще одну церковь в другом месте в Бельгии. So we went and did that. Поэтому мы поехали и сделали это. Okay. So I can understand why Yeshua said it's time for me to go. Поэтому я могу понять, почему Иешуа сказал, что пора мне идти. Okay, so that was the second thing. И это была вторая вещь. To continue through the apostles. Чтобы слово продолжалось через апостолов. And thirdly, и третье, it was that he needed to take his place at the right hand of God. Это то, что он должен был взять свое место на правую сторону своего от руки своего отца. Okay, that was a very important issue. Это была очень важная вещь.
Okay, there are several texts in that, but okay, we'll skip through that. Okay, at this particular point there then becomes an angelic visitation. В этот момент приходит ангел. Апостолы видят ангела, да. Yeah. Excuse me. Acts 10. Sorry, Acts 1. Это с 10 по 11 стих 1 главы Деяния. Okay, мы помним, что когда они смотрели наверх, в этот момент приходят ангелы, и они говорят, что вы делаете? Иешуа ушел, но он вернется в свое время. Okay. Okay, the timing is they were still looking up. Они все же смотрели наверх. They were hoping that he would be gone for a little while and he would come back, I think. Мне кажется, что они смотрели наверх, надеясь, что он пойдет чуток наверх, а потом вернется. Okay. The word that the angels use. Слово, которое используют ангелы. Behold. Сейчас. I think it's the angels that use it. Yep. They don't say behold here. Uh-huh, okay. It calls attention to something. Они говорят, начало на главной проповеди, какое Иешуа использует слово? Блаженный. Okay. Ангелы используют это слово, то бишь, примерно такого слова, это слово, которое говорят, и внимание, вот все внимание переходит на этого человека. И такое же слово вот у нас нету, и жалко, что нету, но вот в английском переводе используется слово behold, что означает как бы блаженный, то бишь это слово, которое используется для того, чтобы все внимание, которое вот происходило на в то время, перешли на них. Okay. I explained the word behold. Okay. They came in the appearance of two men. Ангелы пришли в облике двух мужчин. They appeared as men because whenever angels appear visibly, они приходят как мужчины, потому что, ну, как люди, мужчины, потому что когда ангелы приходят, когда их видят, okay. They also, most of the time, angels appear as young men. Очень часто ангелы приходят как юные and мужчины. And it says they were dressed in white. И они одеты в белом. Very young men as male, right? Mm-hmm. As men, yeah. As именно как мужчины или молодые парни. Okay. Мы понимаем, да? Dressed in white, the conventional. Они одеты белом, традиционно. Traditional dress for an angel. Okay. Они традиционные ангелы, которые приходят белыми, как мужчины. Okay. So they appeared and they said, "You are men of Galilee." И приходят ангелы, говорят, вы мужчины Галилеи. Because all of the apostles, as we know, were Потому что все апостолы, которым, как мы знаем, and they questioned they were from Galilee, right? Yeah. Они были с Галилеи. Okay, and they question them, why are you still standing here? И задают им вопрос, что вы тут делаете? The intention is to stop them looking to heaven and get them to look back on what they need to be doing, what Yeshua had called them to do. Тут был замысел тем, чтобы они перестали смотреть на небо вверх, и чтобы они посмотрели на друг друга и делали и вспомнили то, что Иешуа им приказал делать. And sometimes we need to be reminded of that as well. И иногда нам тоже нужно вспомнить, что нам заповедовал Иешуа. Sometimes you can get too spiritual. И иногда ты можешь быть слишком духовный. And we have an expression in English. И у нас даже есть такое. They are so spiritual. They are so spiritual. They are of no earthly use. У нас есть такое даже высказание на английском. Они настолько духовные, что на земле они просто нам не нужны. То есть на земле их нельзя использовать. Вы понимаете? И это иногда и правда. У нас есть такие верующие, которые настолько духовные,
что вы просто с ними ничего не можете сделать. Okay. We need to stay with our feet on the ground. Нам нужно, чтобы наши ноги были на земле, и вот что им говорили ангелы. But they did confirm the promise to them. Но они подтвердили обещание, которое Иешуа им дал. They said, "This Yeshua, who was received up into heaven, will one day come again." Но они сказали, этот Иешуа, который сидит на, который пошел к своему отцу, который будет сидеть на правом, на правой стороне руки отца, придет снова. Ага. Да. Okay. There is a little argumentation here, but I'll throw it at you. What? I said there is a little argumentation here, but I'm going to throw it at you anyway. Тут something есть, to think about. Я вам дам сейчас одну мысль, чтобы вы, ну, одну вещь, чтобы вы могли бы задуматься и подумать. Okay, it says he shall come. Написано, он придет. In the same way as you saw him go. То есть он придет так же самое, как он ушел. Okay. This does not necessarily mean that Yeshua will return to exactly the same place. Это не означает, что Иешуа придет на то же самое место. Okay. Если мы так подумаем. It says in Scripture, his first, second coming will not be initially to the Mount of Olives. Well, that? No. Там написано, что его ну, второй приход не будет на гору Маслин. Mm-hmm. Eventually he will return. Написано, что он в конце концов придет в городу Маслин. It will not be the initial place of his return. Но это не будет начальная точка, куда он придет. The manner of his return is that he will come in the clouds of heaven. He will come in the clouds of heaven. Но он придет на облаках неба. Just as he left in the cloud of heaven, he will return. Так же, как он ушел в облака неба, он так же сам и вернется. Am I speaking rubbish here? Говорю ли я бред, либо нет? Matthew 24, verse 30. Матфея 24 глава, 30 стих. He's coming for his bride, and his bride is in the beginning of Israel. He's coming to Jerusalem. Yeah. I mean. He's coming in the clouds. Yeah, but he's coming to Jerusalem. Yeah, he will come to Jerusalem. I'm not the person that's all about all against the Gentiles or anything like that. No. But I don't believe he's coming for the church first. I think he's coming for his people first. And when he's coming, he's going to come back to Jerusalem for his people because all of his people have to come together. Mm-hmm. And that's when you kind of read about the whole rain and the 144,000 walking into the throne. Mm-hmm. Yeah. Okay, let's read. Читаем. Я просто. Я просто объяснил. I told you it was a discussion point. Okay, я просто объяснял. Ну, я не, ну, насколько я бы любил церковь и не веру, ну, не евреев, но я верю, что изначально Иешуа придет за своим народом. И он не придет за церковью. But we're talking как церковь. Okay, I'm just explaining what I'm saying. Okay. Но он придет за своим народом в Иерусалим. Там написано, он придет же в Иерусалим, там где 144 тысячи и будет 12 ворот, и я верю, что это евреи, он придет туда изначально. А потом придет за всеми остальными, потому что... Ну, потом за всеми остальными. Но как бы мой дебат это является, что я верю, что он вернется обратно на то место. Именно в
тот, ну, короче, сейчас прочитаю. Yeah, we can have a long discussion of it. У нас может быть очень долгая дискуссия по поводу этого. But let's read what I'm talking about here. Давайте я прочитаю, о чем я говорю сейчас. He will return in the clouds of heaven. Он вернется на облаках неба. I'm not saying where those clouds are going to be. Я не говорю, где они будут. Okay. I'm just saying. Я просто вам говорю, что тут говорит Писание, Матфея 24 глава, 30 стих. And then shall appear the sign of the Son of Man in heaven, and then shall all the tribes of the earth mourn, and they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with power and great glory. Тогда явится знамение Сына Человеческого на небе, и тогда восплачутся все племена земные и увидят Сына Человеческого, грядущего на облаках небесных, и с силою и славой великою. 30. И пошлет ангелов своих с трубой громкогласной, и соберут избранных его от четырех ветров и от края небес до края их. Actually, it enforces my point here, if you read 31 as well. Okay. He's coming in the clouds. Он придет на небес, на, он придет на, в облаках. Mark 13. Если почитаете Марка 13 главу. Find your scriptures if you want to argue with me. Okay. Если хотите со мной поспорить, находите свои местописания и спорим. Mark 13, verse 26. Марк 13:46. 26 стих. And then shall they see the Son of Man coming in the clouds with great power and glory. Тогда увидят Сына Человеческого, грядущего на облаках с силою многою славою. And then shall he send his angels, and they shall gather together his elect from the four winds. Interesting point here for winds. И тогда он пошлет ангелов своих и соберет избранных своих от четырех ветров. From очень интересное местописание. Yeah, okay. And then finally we have Revelation 1 verse 7. И потом у нас есть Откровение 1 глава, 7 стих. Behold, he cometh with clouds, and every eye shall see him, and they also which pierced him, and all kindreds of the earth shall wail because of him. Сей грядет с облаками, и узрит его всякое око, и те, которые признали его, и все, которые признали его, и возрыдают перед ним все племена земные. Okay, so my argumentation is he will come in the clouds. Все, что я говорю, что он придет в облака. And I think scripture supports me so far. И пока что Писание мне помогает и обосновывает. As I said, where that exactly will be and how that will be and где он придет и когда он придет. Who will go first and who will go last? Где он придет и когда он придет, я не знаю. Hey, that was just my thought. Все, что я сказал, это то, что я вижу. Yeah, it's okay. It's fine. I agree with most of what you said. It's not a problem. Он со мной согласен. But I'm just throwing something at you. Но я просто вам говорю вещи, to make you think, okay? Чтобы вы думали. And think with scripture. И думайте Писанием. I cannot emphasize. Maybe you'll be at the same place everywhere. Yeah. Может быть, а вдруг он будет одновременно exactly. Везде. Exactly. It says the whole world will see him from он one end to the other. Он говорит, все увидят его с другой стороны земли. Yeah. Он говорит, племена земли. Поэтому вдруг одновременно, но он придет в одно место. Кто знает? But you can see. Есть разница. Yeah. Нет, написано, всякое око его увидит, но Смотрите, вопрос. Как вам местописание?
Бог вездесущий. And they're discussing about everyone seeing, because she's like, what if one plant, one side of the planet and the other side? I'm like, I'm saying God is everywhere. Like God. It says, God doesn't have a body. No. No, he can surround the whole earth. Okay, он может полностью везде весь мир. Okay. Просто он придет на облака. I've said this before. Yeah, there are two things here. Он говорит, есть две вещи, которые я могу тут сказать. Some things go beyond our own capacity to think. Есть вещи, которые заходят за гранью нашего мышления и нашего понимания. God is bigger than we are, okay? Бог намного больше, чем мы считаем. Things we could never think of doing. Он может делать вещи, о которых мы даже никогда, может быть, и не подумали. Our logic tells us it's not possible. Логика говорит, что это невозможно. But there is nothing impossible with God. Но нет ничего невозможного для Бога. Second point is, второе. Don't accept everything that I tell you. Не воспринимайте все, что я вам говорю. То бишь, не принимать... What I'm saying is this. Все, что я пытаюсь вам сказать, это... I will throw things at you. You need to look at scripture. You need to discover. Не принимайте то, что я, может быть, что-то не так говорю. А не принимайте все для того, чтобы вы могли сами взять и исследовать. And if you can tell, if you can show me from scripture that I've told you something that is not right, then I will accept that. И если для того, что если я, вы найдете что-то в Писании, и я сказал, и это не является правдой, и это, ну, и мне надо будет извиниться, я это возьму и приму к своему вниманию. But only if you can show me. Но только если вы мне покажете это место Писания. I'm not interested in what anybody else said. Мне как-то все равно, что говорит. Oh, but this teacher told me this. Говорит this другие люди. Этот учитель сказал мне то, этот учитель сказал мне это. Может быть. So what? Ну и что? Yeah, but that's why I try and use. As much good, and that's why I'm giving Поэтому you this я и пытаюсь использовать как много больше места Писания, чтобы вам дать, чтобы вы видели, где so я обосновываю. Чтобы вы могли сами посмотреть. Be convinced. Он говорит, будьте уверены. Yeah? Be convinced that what you have discovered in Scripture is the truth. Будьте уверены, то, что вы читаете, то, что вы находите место Писания, является истиной. Because then you will be a strong witness. Потому что тогда вы будете сильным. If you're not convinced yourself, you're not going to convince anybody else. Если вы не уверены в самих себя, в то, что читаете, то вы не будете, тогда вы не сможете дать ту уверенность, и люди другие не будут уверены. Вы понимаете? Yeah? You understand what I mean? And we need to understand, we need to see scripture. There are so many traditions. Поймите, мы должны понимать, что существует много традиций. But we need to know what it says here in Scripture. Но нам нужно знать, что написано тут вместо, ну, в Слове Божьем. Okay, we'll return. А теперь мы вернемся обратно. He will return. Yeah, but that's my point. If we don't learn to question. Я вам скажу так, если мы не можем научиться задавать вопросы друг другу, либо ставить вопросы, которые мы будем захотим что-то изучать, we won't really discover. Мы не будем искать. Yeah. Понимаем? Понимаете? But it needs to be, that's what I keep emphasizing, it needs to be on the basis of what we have here in God's Word, and still being careful of our translation. И я очень часто и ставлю большой упор на то, что мы должны искать свою истину тут, но искать и быть основанными на Писании, но мы должны быть очень осторожны с тем, как мы это переводим, и вообще с нашими переводами, которые у нас существуют в Библии. As much as possible, I go back to the original. Потому что я пытаюсь как можно ближе приходить и искать, которые являются ближе к греческому языку, к
основе. And go from there. А? And go from there. К главному источнику и оттуда уже искать. There are at least two things involved in understanding scripture correctly. Есть только две вещи, которые правильно было изъято из Писания, которое было сделано правильно. Maybe three. Три. Firstly, what does it really say in the original text? In the in the original text. What does it really say? What you say there are three things that we have to what? Yeah, there are at least two things that you need to understand scripture. Есть две, может быть, три вещи, которые вы должны знать, что когда вы будете изучать Писание. Okay. First one is what does it really say in the original scripture? Вы должны знать, что точно написано в оригинале, когда было написано Писание. Okay, we have some very good translations. У нас есть очень хорошие переводы. But no. If we really want to understand, we need to try and get back into the original. That's why Hebrew, если мы хотим правильно понимать, мы должны как можно ближе к оригиналу. Hebrew is very important to learn. Это очень важно, если хотите именно изучать. I am still busy. It's extremely difficult for me. Это очень, я вот уже изучаю, и мне все же сложно. I have quite a busy teaching schedule. У меня очень сложно, у меня очень тесное изучение. И мне нужно находить время. The second thing that we really Второе, need то, что нам надо, is to see the scripture in its whole context, in its увидеть местописание в его полном понимании. Yeah? Что он собой представляет полностью? And maybe the third thing that и третье, может быть, которое вам нужно будет, the cultural context in which it was given. В какой культуре она была дано. Amen. Yeah. So, if you can get those three things working together, you will get a much deeper, much better, much clearer understanding. Потому что если вы эти все три вещи возьмете вместе, вы, может быть, больше поймете место Писания и больше, что оно... I can tell you that that's true because I've had debates on people telling me that Paul would eat pork and mm-hmm. I don't believe that. Mm-hmm. No. Because, you know, when you talk about Corinthians that you can eat with one, I'm this and with the other. Вот вы должны понимать культуру, потому что я ему объяснял, что... У меня были дебаты, когда мне христиане говорили, верующие, харизматические, там вообще любой церковь, что Павел ел свинину. На полном серьезе. Что люди могут есть свинину, потому что Павел ел свинину. Я, насколько знаю, что Павел был человек, который был раввином и полностью этой культуры, он никогда, я вам скажу так, нигде в Писании вы нигде не найдете, что он ел свинину. Он как еврей, он ходил другим, говорит, с одними я одним, там, знаешь, но он говорил по общению, как приходить к Богу, но не означает, что он культуру принимал. So, мы должны изучать культуру, мы должны это все понимать, когда мы изучаем место Писания. Yeah, I don't know whether you already said this, but what I believe in that context mm-hmm. is that Paul is saying, I am learning to understand with my heart what their heart is. Вот что он говорит, что в этом месте Писания, когда Силий на меня, он говорит, как я верю, что Павел пытается тут объяснить, что сердцем я пытаюсь научиться и принимать вас, и вам рассказывать Ишуа, как с другими я пытаюсь. Понимаете, о чем я? Yeah. Why do we go through some very difficult circumstances? Зачем мы проходим некоторые сложные этапы в жизни? To learn to understand something. Чтобы кого-то понимать. Why did I get cancer? Почему у меня рак? Почему? Why did I get cancer? Почему у меня рак? I follow the Lord. Я слежу за Богом. I do everything I can possibly. Я делаю все, что я могу. To live in a right and a good way. Жить правильно. Okay, I make mistakes. Я, может быть, делаю ошибки. Why did I get cancer? Но почему? У меня рак. So that I can understand somebody else who has cancer. Чтобы я мог понимать другого человека, который у него, который имеет When рак. When I asked that question of God, that's the answer I got.
когда я задал этот вопрос у Бога, вот какой у меня был ответ. And since I went through that myself, и из-за того, что я прошел это сам, I have been at the amount of people that I have ministered to with cancer. И то количество людей, которые имеют рак, и я смог им свидетельствовать и им служить, has exploded. Просто зашкалило. And I'm able to pray with them. I've seen people healed. I am cancer free myself. Он говорит, у меня нету, я уже, он говорит, я исцелен, и я видел людей, которых я имел возможность молиться, и они исцелялись. But my heart can now fill with their heart. Но теперь мое сердце может быть частью ихнего сердца. Понимаете? Sometimes God lets us go through certain. Поэтому Бог иногда позволяет нам проходить такие моменты. И вот это вот, что это мое мнение, о чем говорил Павел. Okay. Понимаете? We need to move on. Okay. Давайте мы будем идти дальше. The return of the apostles to Jerusalem. Апостолы возвращаются в Иерусалим. After Yeshua ascended, they returned to Jerusalem. После того, как Иешуа вознесся, мы апостолы вернулись в Иерусалим. It says they returned the Shabbat walk distance from the Mount of Olives to Jerusalem. They returned the Shabbat walk distance, the distance that you're allowed to walk on Shabbat. Они возвратились и шли дозволенное в Шаббат с гор с масляной оливковой горы. В Иерусалим. They did this in obedience to what Yeshua had asked them. Они сделали это в послушании то, что Иешуа сказал им. This was also a very brave thing to do. И это было очень смелым поступком, чтобы вы понимали. Jerusalem was not a safe place for them. Вы должны помнить, что Иерусалим не был для них безопасным местом. They'd gone to the Mount of Olives. Они пошли probably to hide a little also. Они, наверное, пошли на Оливковую гору для того, чтобы, наверное, спрятаться. Okay, and they re-entered the city. И сейчас они вернулись в город. And they went into the upstairs room. И они пошли на верхнюю комнату. And it tells us then the names of all of the different disciples. Okay. И потом там пишутся имена всех апостолов, которые там были. It is concerning this room. It was definitely the room where they had the last supper with Yeshua. И эта комната, это точно, это была та комната, где у них был последний ужин. So the definite article is used here. Article. The definite article. The upper room. Тут именно используется. The room where they had been. Тут у нас на русском нету, но там это была верхняя комната, это именно была та комната, где происходило последняя вечеря. И там, где они сейчас. Yeah, this is going to be the same place where the Holy Spirit will come. Okay. И это будет та же самая комната, куда придет Дух Святой. And begin the mark. It will mark the birth of the outpouring church. И это будет точка начала рождения церкви. Yeah. Okay. Когда Дух Святой зайдет. Verse 13, we have that listing of the apostles. В 13 стихе у нас есть имена апостолов. It says in verse 14 that they were with one accord, continuing steadfastly in prayer. Все они единодушно пребывали в молитве и молении. But we see also that not only the apostles were there at this time, there were the women. И мы также видим, что не только были там апостолы, но были женами Марии, матери Иисуса и его братья. Yeah. Yeah. Okay. Все там были. Okay. We'll take a little